В 6 волнуюсь, уже начинает трясти, а осталось 3 часа до начала. Да. Я пока не волнуюсь, но это потому, что я завтра выступаю. Вот завтра, если я накосячу, будет плохо. Сидели мы как-то втроем в кабинете. И так-то мы вдвоем сидели вообще-то. А, да? Ага, вы потом меня собачили, включили. Аня, нужен сайт. Ага, я такая, ну ладно. Можно выдохнуть. Прошли эти 2 дня, к чему мы готовились очень долго, иногда до позднего вечера. Планировали, пытались учесть все. И, наконец, можем сказать, что мы это сделали. Говори. Да, я знаю. Говорю. Ага. На самом деле очень классно, что нас поддержали коллеги со всей страны. Мы немножко стеснялись, конечно, первое время звонить, писать людям, предлагать им участвовать в форуме, рассказывать о своей библиотеке, да, кто мы и откуда. Но коллеги нас просто здорово поддержали, отвечали такие хорошие, теплые слова. Да, мы с удовольствием, спасибо большое. И после форума мы получали классную обратную связь, что нас вдохновляет, да, на следующие какие-то мероприятия, и сделать наш форум ежегодным. Да. И сделать его больше, возможно, офлайн. В общем, планов много, и за это огромное спасибо нашим коллегам. Мне сказали сверху, давайте что-то фиолетовое и что-то неформальное и неоновое. Да. Это было техзадание. Это было техзадание. А кошка с космонавтом? Кошка с космонавтом появились, потому что они мне понравились. Это было что-то внутреннее, это такой типа дзынь, это точно в нашем стиле. В итоге эта кошка стала неким маскотом библионеформата. Логотип. Стоковая кошка. Кошка Мут просто, которая ходит по клавиатуре. И мяукает. Да. Она, кстати, обрела голос перед началом форума. Да. Спасибо, Сахая. А если будет мерч в следующем году, то он обязательно будет с этой кошкой. Нам очень хотелось пообщаться с коллегами, обменяться опытом, потому что когда со своими коллегами здесь в Якутске мы очень много общаемся, обсуждаем, и нам хотелось как-то понять, как работают в других городах, в других регионах, и подумали, что было бы классно собраться в какой-то очень неформальной обстановке и обменяться опытом, и в последующем, может быть, заложить какие-то мостики для дальнейшего сотрудничества. И так родилась идея библионеформата. Мы очень долго вообще думали над форматом, что это будет форум, семинар, там, воркшоп или конференция, да? Над названием думали очень долго, и в итоге мы пришли к тому, что это будет форум, библионеформат, и в конце, когда докладчики, коллеги начали писать о том, что было бы очень классно в следующем году еще и собраться офлайн, мы поняли, что как-то попали в точку, что это такие темы, треки, которые сегодня актуальны действительно, те темы, на которые хочется общаться, обсуждать их, развивать их. В итоге мы хотим теперь, чтобы это действительно было офлайн ежегодно, потому что когда докладчики выступали, прям очень сильно хотелось вместе посмеяться, сразу же делиться своими эмоциями, да, но из-за режима онлайн приходилось какую-то такую очень с задержкой все эти эмоции проявлять, что, конечно же, мне кажется, немного убивало динамику эмоций, но тем не менее, мне кажется, было очень весело всем нам, да, и в чате, как мы видели в трансляции, люди веселились, и с докладчиками, докладчикам тоже было легко. На самом деле, да, мы еще создали группу докладчиков, да, в Телеграме, чтобы как-то сразу обмениваться и впечатлениями, какие-то моменты решать быстро. И очень классно, что коллеги друг друга поддерживали, то есть пока мы здесь на форуме выступали модератором, они друг друга поддерживали,
не волнуйся, все будет хорошо, писали, да? Да. Я волнуюсь, ничего, хорошо, все пройдет. То есть очень классно было, и подружились наши коллеги между собой, стали общаться. Поэтому, мне кажется, цель нашего форума очень даже достигнута. Угу. Ну и надеемся, что в следующем году мы с вами уже сможем встретиться офлайн. Мы пока не знаем, в каком городе это будет, да, будем Кажется, думать. нет, не здесь. Да, кажется, не здесь, не в Якутске, возможно, и в Якутске, кто знает. Так что встретимся через год. До встречи в библионеформате. Пока. Говори, Роза. Говори. Знаете, Реально бумага?